Чтобы включить стиральную машинку на Луговой 59А, вам необходимо для начала включить машинку в удлинитель. Удлинитель вставить вот в эту розеточку. После этого вам необходимо включить машинку на эту кнопочку. С помощью кнопки «Режим» выбираем нужную нам стирку. Допустим, синтетика, она выдает 73 минуты. Дальше просто нажимаем на кнопочку «Пуск». Все, стирка началась.